Так, всем привет, привет. Ждем, пока будут подключаться наши слушатели, чтобы проверить, есть ли у нас хороший звук, видно ли вам меня. Самое главное — звук. Вот, потому что сегодня я без наушников, и, может быть, звук не очень. Так, вижу, что с нами уже присоединяется Светлана Храпик. Вот. У нас с вами, как обычно, трансляция в 12 часов дня по вторникам, да, и сегодня мы с вами встречаем нашу звезду, нашу гостью. Вот она уже есть, да, Светлана Храпик, это наш, еще пока неделька осталась, золотой директор компании Faberlic. Буквально через неделю по итогу текущего каталога Света у нас закрывает звание рубинового директора. Вот, и Светлана сегодня будет делиться своей историей успеха, рассказывать, как она до такой жизни докатилась и многое-многое-многое другое. Вот, ну что, Светлана, все классно не для всех. Да, мы уже в прямом эфире, мы уже вещаем, поэтому начинаем. Вот, ну, Свет, как обычно, да, начало у нас всегда одно и то же. Как вообще пришла в компанию и как узнала, что можно здесь зарабатывать? Потому что многие же все равно что не верят до сих пор, то, что здесь можно зарабатывать. Просто смотрят на всех, да, думают, что это так, ей просто повезло, а по факту как бы и веры-то никакой нет. Вот, расскажите нам свою историю успеха. Да, действительно. В принципе, я была как все. Я тоже понимала, что как бы вроде сетевые компании есть, вроде что-то там люди делают. И даже если вспоминать вот прошлое, ну, получается, что где-то, может быть, ну, очень-очень давно меня первый раз пригласили, помню, первая вот сетевая компания, куда я пошла в такой огромный зал. Это была, я не знаю, Гербалайт она, по-моему, называлась. Что-то такое. Или это продукт Гербалайт, я уже там толком не помню. Я помню, что был огромный зал, там собрались люди, там что-то там рассказывали про какие-то продукты похудения, там трали-вали, тыры-пыры. Я, конечно же, тоже, как и все, думала, что это лохотрон. Ну, в любом случае, другого быть не может. Потом меня подружка звала в Avon. Ну, вообще, до Faberlic я нигде не была ни зарегистрирована, не работала, даже ничего не... Практически так, наверное, по мелочевке, может быть, что-то покупала. Но что-нибудь такого вот делать, что-нибудь там вообще продвигаться куда-то, никак, ну, не зарегистрирована вообще была в компании. Это первая моя сетевая компания Faberlic. Вот я сюда пришла и здесь же начала работать. И, естественно, рассказывали люди, объясняли, что-то там хотели до меня донести, но почему-то донесли вы по ту сторону экрана. Почему-то в один прекрасный день я просто, сидя дома, открыла... нет, у меня еще был компьютер, сейчас уже мы открываем ноутбук. Тогда еще был компьютер. Я зашла, там наша сеть Одноклассники еще только-только развивалась. И вот какая-то Наталья Жук мне пишет. 3 варианта сотрудничества могу вам предложить в Faberlic. Значит, стать консультантом, работать по каталогу и построить бизнес в компании без вложений. И я такая прочитала и думаю, ну, интересно, думаю, какой вот бизнес без вложений может быть в компании Faberlic? А потом сижу и такая думаю, вот поразмышляла просто над этой фразой, бизнес. Потом думаю, без вложений. Думаю, в компании Faberlic про продукцию немножко слышала. Помню, что в компании Faberlic была какая-то интересная продукция. Карандаш пятновыводитель помню очень хорошо, потому что мне про него кто-то рассказывал. Вот, и я уже начала крутить, вспоминать в уме, думаю, хорошая, думаю, вроде бы продукция в компании Faberlic. А тут еще и бизнес предлагают, еще и без вложений. А я-то сижу там без копейки в кармане, сижу и думаю, ну раз без вложений, думаю, надо что-то пробовать. И если вот так вот честно сложить это все, то, наверное, Вселенная как бы помогает, потому что в тот момент я вообще не понимала, когда вот раньше мне что-то предлагали, я так же, как и все, не понимала, и я еще не пришла к этому. А в тот момент, когда пришло ваше приглашение, видно по ту сторону экрана, как я говорю, видно все-таки
чувствуется вот какая-то доброта и тепло, да, потому что потом, ну, вот предлагали же многие, почему не пошла? Вот, а предложили вы, и я почему-то не задумывалась. Не то, что я там сидела, думала, размышляла, я не задумываясь ответила, да, третий вариант мне подходит. И как сегодня помню Наталью, приходите на офис, окей, пришла на офис. Вот, и просто вот так вот сложилось, что получается, что искала. Я вот в то время как раз была в отпуске, искала работу, искала, думала, блин, ну что за жизнь такая, думаю, как же проживать-то с детьми, думаю, как же нам вообще жить, постоянно от зарплаты до зарплаты, какой-то аванс там получаешь, и вот это уже все накопилось, и сидела просто думала, куда, что пойти, куда податься. В тот момент даже подала документы на обучение сама швея. Шила, сидела на работе, и у меня эти мысли уже там 100 мыслей в минуту витало, думаю, что мне делать, надо что-то делать, не хочу больше шить, не хочу тут работать, все, хочу что-то менять. И вот это вот в голове, вот оно все притянуло меня к вам, а вас ко мне. Вот, так и получилось, да, что мы с вами встретились, что я поверила вам с первой минуты, даже не видевших вас. И у меня даже не было сомнений, не было никаких сомнений, что это какой-то лохотрон, или что меня тут где-то обманывают, или что, ну вот почему-то не было никаких сомнений. Я поняла, что, ну, как бы, это точно то, что мне нужно. Конечно, потом, когда уже побеседовала с вами, я пришла и задумалась в себе, смогу ли я, то есть смогу ли я это сделать, потому что в себя веры особой не было. Потому что думаю, блин, ну как я вот она такая коммуникабельная, такая молодая, красивая, столько уже зарабатывает, думаю, а я тут со швейной машинки вышла, что я могу, смогу ли я? Вот, и сомнения, конечно, были. Вот, ну, и зарабатывать, конечно же, рассказали мне вы, что можно там. Я вообще как бы до этого понимала, что такое сетевой маркетинг, но что тут зарабатывают, как обычно, думала, как все. Ходят, берут эти клетчатые сумки, ходят, разносят продукцию, да, как и сейчас меня спрашивают. А говорят, так а как вообще можно в компании Faberlic зарабатывать? Это ж продавать нужно. Это ж сколько продукции надо продать, чтобы заработать в компании Faberlic. И тогда уже сейчас, да, вот тогда-то как бы тоже так думал. И сейчас ты уже понимаешь людей, что это, ну, как бы, это то же самое, что ты был вот 5 лет назад, что ты так же самое воспринимал сетевой маркетинг и компанию Faberlic. Вот, поэтому вот такой вот мой был приход, вот такой, так я узнала о бизнесе. Конечно, я благодарна безумно вам, что вы вообще меня нашли, потому что это, ну, вообще изменило мою жизнь намного к лучшему. Вот. Это здорово. Смотрите, Светлана, все приходят в этот бизнес, многие сюда приходят. И что у нас получается? Что люди приходят, и они сразу хотят много денег, да? Они сразу хотят баснословные суммы, они хотят сразу путешествовать, на сцене стоять, то есть всего и сразу. Естественно, мы понимаем, пройдя свой путь, что это не все так легко и просто, да? Вот какие были у вас шаги, и вот ваше первое, вот попробуйте вспомнить, вот ваше первое восприятие. Вы тоже хотели точно так же, как все и сразу? Или все-таки понимали, что нужно что-то делать для того, чтобы получать? И вот самое важное, вот первые шаги, да, первые действия, какие они у вас были? Первые шаги, вот я помню про первые шаги, у меня невозможно, вот у меня не получалось сделать первый заказ. Было непонимание. То же самое, вот как сейчас приходят люди, допустим, ко мне, они говорят, так это же нужно вложение у вас. Я говорю, в смысле, какие вложения? Я говорю, вы просто, говорю, не ходите в другие магазины, купите пасту, там, зубную щетку, шампунь. Говорю, посмотрите, чего у вас в ванне не хватает. Купите минимальный заказ. Вот и все, говорю, вложений никаких не нужно. Так же самое и у меня было. Я помню, как, наверное, каталога 3 я начинала делать свой первый заказ, и у нас тогда, по-моему, еще нужно было что-то такое, 50 баллов сразу нужно было делать или что. Я уже не помню, но помню, что такая какая-то сумма надо было, чтобы, ну, как бы первый заказ нормальный такой сделать. И
помню, это было очень сложно, потому что я тоже думала, что мне надо как-то от зарплаты оторвать, что-то купить там, или мне надо куда-то пойти, ну, пойти кому-то предложить. А я ж такая вот стеснительная была, я вообще не коммуникабельный человек была. Ну, сейчас как бы я начала развиваться в этом направлении, а тогда я очень замкнутая была. И мне было очень сложно вот это предложить что-то людям пойти, принести этот каталог, что-то рассказать им. И я помню, первый раз принесла к себе на работу. Положила, значит, на швейную машину девчонкам. Девчонки говорю, смотрите. Они такие подошли, что-то там потрогали, туда-сюда полистали, оставили и пошли. Так он целый день пролежал, день, второй, третий, все, никто не смотрит. Так, Света нос повесила, пошла домой. В следующий раз следующий каталог приношу. Тоже полистали, посмотрели, все, никому ничего не интересно там. Так, все, опять Света еще хуже нос повесила. Что ж делать-то, думаю, блин. А зарабатывать-то хочется как-то начать. Ну как, я как бы хотела, конечно, денег много, хотела сразу, но понимала, что тут же, конечно, надо что-то начинать, чтобы их зарабатывать, а начинать надо с чего? Пользоваться продукцией, изучать ассортимент, как-то людям что-то предложить, потому что, ну, как бы у самой там в кошельке дырка была. Вот, поэтому нужно было как-то развиваться в этом направлении. И вот эти вот первые шаги, конечно, это было сложно. Сложно было найти свою базу клиентскую, потому что люди еще, ну, не привыкли к этому, они не понимали продукции, они еще ничем не пользовались. И помню, вот, когда я пришла на офис к вам, вы мне каких-то пару пробничков дали. Пару пробничков сыграли огромную роль в моем заказе. Во-первых, я уже в третий раз, наверное, понавыбирала уже что-то себе, решила, что мне это надо. Я пришла на работу, положила каталог и говорю так, кто, говорю, что-нибудь закажет, пробник в подарок. Хоп, смотрю, какое-то движение уже началось. Смотрю, девчонки уже давай там рыться в этом каталоге, что-то спрашивать. А еще помню, спрашивают такие, ты пользовалась? Я такая говорю, да, конечно, говорю, я пользовалась. Сама-то ничем не пользовалась, но думаю, надо же быть уверенной, что вот я пользовалась этой продукцией, что я знаю. Вот, и с такого вот тяжело было, но вот начался мой бизнес, можно сказать, вот с этого первого заказа. Ну и очень было сложно начинать общение с людьми, потому что вот, ну, по поводу общения, скажу, что вот, ну, некоммуникабельный я человек была, ну как, разговаривать могла, но вот это же надо было рассказать, преподнести то, человеку, да, рассказать то, что сама не соображаешь еще. То есть, ну, как бы, когда пришел в бизнес, я помню, полгода еще не соображала, что я там несу этим людям. Люди шли, подписывались, ну, что я им говорила, я вот до сих пор, ну, вот не помню, как я рассказывала это все. И иногда вот кажется, что просто какой-то бред иногда несла, но вот пыталась вот всеми силами все вот это вот закрутить вот свой этот бизнес маленький, с маленьких шажочков. А помните свою первую регистрацию? Первую регистрацию, вот если честно, не помню. Не помню первую регистрацию, пришла, когда в компанию, но я вот помню, что я понимала, что нужно много людей. Ну, вот сейчас некоторые приходят, у меня почему-то понимание этого бизнеса сразу сложилось. Мне трудно было выйти из вот своей зоны комфорта. То есть я привыкла сидеть там, молча работать, что-то делать, там, колупаться в своих делах, там, что-то такое сидеть. А общение с людьми для меня была огромная сложность. Поэтому я вот быстренько. Я помню, первые регистрации у меня были, их уже, может, сейчас и нету, но они у меня были по звонкам. Я помню, вы мне что-то, какой-то список знакомых вы мне дали и сказали, так, все, садись и обзванивай. И я помню, для меня это была такая преграда. Я помню, детей выгнала, говорю, все, уходите. Пришла в комнату, открыла балкон, села на балконе, лето было, помню еще, как сейчас. Было лето,
машина туда-сюда ездит, и я сосредотачивалась. Написала петицию, вот, которую мне нужно говорить людям, и чуть ли не наизусть ее заучила, потому что думаю, блин, вот как рассказывать, собьешься, потом вот, тебе верить не будут и все такое. Вот. Сидела, смотрела на этот листик и начинала обзванивать этих людей. И я помню так, быстрее, быстрее по телефону поговорила, да, нет, и все, быстрее там этот, уже если да, скажут, думаю, блин, скажут да, что ж мне дальше говорить, я ж толком не знаю, что дальше-то говорить. И вот так вот потихоньку начинала учиться, ну, сложно очень было. Комфорт свой покидать, конечно, было сложно, но огромное желание было построить свою структуру, организовать свой бизнес, ну вот именно быть как вы. Вы для меня вот сразу стали таким огромным, жгучим примером, что надо быть именно такой. Училась многому, сейчас учусь. А коллеги по работе, знакомые, близкие, родственники, вот они за вами пошли? Или как обычно, как у всех, никто не пошел? Сразу, когда начинала, не крутили у виска, там ничего плохого как бы не говорили, и продукцией пользовались, но бизнес вместе со мной никто не строил. Ну, как бы я среди знакомых, я как бы всегда, у меня такое было как-то, сначала нужно что-то самой там сделать, а потом уже кому-то рассказать. И у меня сразу были холодные контакты. Я вот перешагнула, так сказать, через свою вот некоммуникабельность такую, да, не то, что я вот не могу с этими чужими людьми разговаривать, я училась, как в том фильме «На котах». Я училась, какие-то там находила телефоны, я звонила людям, ну, садилась и настраивала себя. Свет, тебе нужно сегодня столько-то обзвонить людей. Тебе что-то нужно сделать, чтобы продвинуться завтра дальше в этом бизнесе. Вот, садилась и что-то делала. Вот, и когда знакомые что-то спрашивали, там, ну, будешь бизнесом заниматься, там, а что там бизнес разве можно строить? Я говорю, можно. Ну, посмотрим, что там у тебя получится. Я говорю, ну, хорошо. И я как-то не настаивала, там, ничего им не предлагала, продукцию там тоже особо не предлагала. Ну, в основном на работе девчонкам сразу как-то. И среди вот близких таких, в принципе, никто со мной, нет никого сегодня со мной. А вот среди тех девочек, которые работали со мной, сразу меня тоже никто там не поверил ни в компанию Faberlic, ни в то, что у меня там что-то получится. Сейчас вспоминаю вот одну девочку. Она сейчас уже работает со мной, она у нас в структуре, но она всегда приходит и говорит, она уже, наверное, раз третий мне приходит на офис, вот как-то мы часто видели с ней, и она говорит, вот я так жалею. Я говорю, о чем, Наташка, ты жалеешь? Я так жалею, вот когда ты сидела, работала, и ты говорила, давай со мной, будем вместе работать, давай вот. Говорит, я просто, говорит, помню, ты мне предлагала там ездить, там объявления клеить. Она такая говорит, не, я потом. У нее все какие-то отговорки были. А она сейчас говорит, блин, вот. И помню, вот когда ты мне сказала, Света, то есть Наташа, давай на перегонки со мной. Говорит, Света, вот я так сейчас жалею, говорит, что вот я тогда с тобой на перегонки не побежала. Говорит, сейчас бы где-то я была, говорит, возле твоих вот этих званий. Говорит, а так вот только начинаю. Нет, ну да, как бы те, которые видели, как я развиваюсь, немножко жалеют, что не пошли вместе со мной тогда. Ну вот люди знакомые, не близкие, а именно вот знакомые, друзья какие-то. Были такие, что и начинали, как бы тоже что-то начинали и бросили. Ну, не скажу, что все прям пошли за мною, но большинство, кто со мною, тот как бы не сомневается в этом бизнесе и уже понимает, что здесь действительно и зарабатывают, и продвигаются, и развиваются, и все здесь классно. Свет, сложности, расскажите, как я вас гоняла всем. А то все думают, что я такой хороший наставник, а оказывается нет, я заставляю работать. Вот, расскажите, какие сложности были самые такие вот прям запоминающиеся в бизнесе. Я знаю, что есть моменты, которые никогда не уйдут из памяти. Ну да, сложности были, вот как я говорила, сложности были именно в общении с людьми. Это вот, ну, такие прям у меня были огромные сложности, вот, прям вообще. Сложность, конечно, было проводить
встреч. Проводить встречи, я помню, вы мне один раз встречу провели, когда я пришла, потом второй раз с кем-то я пришла, вы провели встречу, и потом сказали, все, иди проводи сама. И я такая думаю, блин, а что мне говорить? Как бы память как бы вроде запоминает что-то, половину там чего-то, третью часть, вроде как бы ты понимаешь, но вот это вот передать людям, это очень было сложно. И помню, что-то прихожу, такая, говорю, Наталья, говорю, вот что-то не идет, говорю, что-то вот людей мало, так хочется быстрее, так хочется вот быстрее или до следующего уровня, я помню, вот быстрее все хотела. Вы говорите, ну все, едь, развивай вот регионы какие-нибудь, куда-нибудь, говорит, в другой город едь, развивай туда. Я такая села, подумала, думаю, ну да, вот клею объявление в Бараночах, вроде звонят, ну маловато. Думаю, а вдруг вот действительно там как бы офисов нет, ничего нет. Вот выбрала я Ляховичи. Там офисов не было, а Фаберлике как бы мало знали, да. И, ну да, конечно, и вот сейчас вспоминая, это жестоко так. Это получается, как будто котенка взяли куда-то и бросили в какую-то лужу туда, и он там колупается в ней. Да, это как бы получилось, что в одни выходные Света едет, клеит объявление. Потом целую неделю я сижу за швейной машинкой вот с телефоном вот так вот по духам. Девчонки такие смотрят, а я все, кто-то мне звонит, я кому-то звоню, что-то записываю, на меня уже там искоса ходят, смотрят, что она там делает. Вот целую неделю я принимала там какие-то звонки от людей и договаривалась о встрече на следующие выходные. То есть люди читали объявления, мне звонили на следующие выходные, я договаривалась и проводила обучение в каких-то кафешках. Там, вот, ну, выбрала какое-то кафе ближайшее, там, которое, чтобы мне далеко не надо было ехать, и там вот проводила эти обучения. Приходила я туда, и вот так вот сидела. Вот у меня тряслось все, внутри все тряслось. Я понимала, я там еще была вот такой вот бизнес-леди, которая еще вообще ничего не соображала. Не, ну я так уже представительно одевалась, все, что было у меня там такого красивого, хорошего, я там как на праздник одевалась, с ручечкой, с папочкой, приходила, ложила, и вот люди ко мне приходили. И что самое интересное, вот я, как я и говорила, по мне, так мне кажется, что я заикалась и несла какой-то бред вообще этим людям, потому что настолько мне было страшно разговаривать с этими людьми. Ну, я вот все время боролась. Все боролась и боролась. Вот. Ну, естественно, когда ты это делаешь, оно у тебя получается всегда лучше и лучше. Понятное дело, с опытом все нарабатывается. Естественно, люди пошли. То есть я помню, что и подписок стало уже много, и как бы, но потом стала лень ездить. Потом я что-то какой-то, по-моему, другой способ выбрала, да, и стала мне лень ездить в Ляховичи, потому что там надо было возить им заказы еще, потому что офиса не было, или как-то их передавать уже людям, или людям надо было в Барановичи ездить. Ну, какая-то вот, помню, что какая-то сложность ела это все делать. Но, тем не менее, заказы эти были. Но помню, что это было, конечно, ну, такой вот драйв прям такой внутри. Я помню, как эти встречи, это просто не передать. Я шла туда, так тряслась, я так боялась, что это вот просто как вот переступить через свои вот страхи полностью. Вот. Взять и переступить вот так. Вот так вот было и у меня. Ну, сложностей на самом деле было много, потому что я засыпала, как, наверное, как конь в конюшне стоя. Когда я приезжала с этих Ляхович, клеила объявление в Баранович, ну, у меня было такое стремление, я понимала, что мне надо много-много людей, быстрее это все набрать, и я делала все, что могла. Соцопросы, объявления, встречи вот с людьми, все, что возможное было возможно от меня сделать, хотя было дико страшно. И вот через все это пройдя, уже сейчас, конечно, я думаю, молодец, Света, вот ты молодец, что слушала Наташу, да, и не сдавалась, и все-таки хоть она и как вот толкала тебя, но ты все-таки шла, а не сидела дома и боялась, вот думала, что я не пойду, вот что она говорит, какие-то гадости.
Нет, шла и все слушала. Не, на самом деле, вот благодарна очень за то, что вы вот меня вот пихали просто вот, иди туда, делай то, а я вот молодец, что слушалась просто. Да, на самом деле любые сложности, они закаляют характер. И вот тогда, может быть, на тот момент, да, с теми же самыми там Ляховичами или прозвонами, вот этими телефонными, да, когда действительно, или встречи, я помню, потому что когда на офисе, как обычно, система, да, наставник учит, потом наставник смотрит, как ты это делаешь, а потом тебе дает трынделей, что ты это делаешь неправильно. То есть, когда встречи вначале проводила я, потом слушала, как проводить вы, только человек за дверь, и так, Светлана, тут неправильно, тут исправить, тут подправить. Вот, я это... Еще Юрий Алексеевич еще был тоже на офисе, и тоже меня еще отчитывал. О, не, плохо провели встречу, это не подпишется такой. Я сижу, как смертный приговор, это не подпишется. Да, тут всегда с двух сторон. Так, тут плохо, тут неправильно, так, еще раз. Да, и на самом деле это дает очень большой опыт. Вот. А если бы так это все спустили бы, ну, иди делай там, что хочешь, что умеешь, да, то Света бы сделала раз, или там кто-то другой, 2, 3, не получилось бы, и человек сказал бы, ах, этот бизнес все-таки не мой, и пойду-ка я куда-нибудь обратно на свою любимую госработу. Вот, поэтому очень важно вот действительно слушать и слышать своего наставника, потому что наш бизнес с вами, он настолько, ну, такого больше нигде нету. Мы очень заинтересованы всегда в росте наших структур, потому что когда растете вы, несмотря ни на что, да, через какие-то сложности, препятствия карабкаетесь, соответственно, растет и ваш вышестоящий наставник. Поэтому тут, конечно, все взаимосвязано. Да, сложности были у всех, они были, есть и будут. И то же самое, многие думают, что чем ты выше растешь по званию, тем у тебя сложностей меньше. Да? Тем у тебя обязанностей меньше, чем ты больше лежишь дома на диване, плюешь в потолок и, как слышала я фразу коронную, лопатой просто загребаешь себе деньги, да? То есть больше ничего не делаешь. На самом деле, да, это, конечно, не так. Чем выше ты растешь, тем больше у тебя обязанностей и другие совсем уже абсолютно другие препятствия, сложности, через которые тоже нужно переступать. И не только через них, а порой и через себя. Поэтому это нормально. Кто хочет расти, тот и будет это делать. Свет, еще вопрос. На ваш взгляд, вот сейчас уже, да, то есть уже такого сложившегося лидера, сетевика, очень важно услышать, какие вы для себя видите плюсы и минусы этого бизнеса. Ну, как ни крути, но минусы здесь тоже есть. В любом бизнесе, в любой госработе, в жизни всегда есть минусы. Вот важно плюсы и минусы услышать именно от вас. Ну, я думаю, начну с плюсов, потому что минусы, в принципе, минусы для меня, они такие не сильно существенные. Они, конечно, есть, но не сильно существенные. Плюсы вообще тут очень много, потому что вообще отсутствие какого-либо риска – это 100%. Потому что когда вот вы меня пригласили, мне не надо было что-то влаживать, мне не надо было покупать какие-то пакеты, там, дорогостоящие продукции, там, $100 вложи, там, или еще что-нибудь там. Ну, то есть ничего такого делать не нужно было. Тут пришел, начинай с нуля, бери и работай. То есть если сравнить, у меня как-то был опыт, плачевный очень был опыт в традиционном бизнесе. Как-то я решила палатку у нас на рынке организовать. Вот, это надо было съездить, надо было съездить, у меня джинсы, помню, были джинсы, вот я хотела джинсами торговать, что-то у меня какой-то пример, какой-то, ну, подружки, по-моему, или знакомые, вот она тоже джинсами торговала, и вот я буду джинсами торговать. Значит, помню какое-то вот, сколько ж мы тогда $1000 вложили. Вложили, короче, эти $1000 в эту продукцию, там, приперли в Барановичи, там, ездили за ней в снег и пургу, привезли сюда, куда-то мы за ней, в Москву мы за ней ездили, в Москву тогда, да, привезли сюда, значит, все уже организовали вот свой бизнес, начали там что-то делать, уже все, я на рынке стою, торгую, все, у меня джинсы пойдут, там, трали-вали. И получилось так, что, слава богу, что мы еще, продали все эти джинсы. Когда вот это вот вспоминаешь, то здесь как бы вообще земля и небо. Ты пришел, компания тебе дала платформу,
ты на этой платформе реализовывайся, все. Пользуйся продукцией и реализовывайся на этой платформе в компании. Больше никаких рисков здесь нету, абсолютно. Бизнес для всех абсолютно. То есть неважно сколько, с 14 лет у нас можно начинать работать. Даже тот же ребенок с 14 лет уже может что-то там понемножку, потихонечку что-то делать. Даже продукцией там какой-то заниматься, там с мамой вместе. Вот, потихоньку что-то организовывать у себя и маму, и себя как бы в бизнесе. Вот, допустим, и человек на пенсии тоже. Есть свободное время, есть какой-то маленький доступ там к интернету, там можно сидеть, не семечки плевать на лавке, вот как бабульки у нас сидят там, семечки плюют, а что-нибудь делать там, что-нибудь смотреть, ну, как бы, я думаю, что компьютер или какой-то маломальский интернет, или в телефоне даже тот же интернет, вот, судя там по ребенку бабушки, там, она тоже в интернете есть, она в Одноклассниках есть, ну, как бы, и присутствует там, почему бы нет, на пенсии человек может тут же зарабатывать. И совмещать можно, ну, так же самое, как я пришла в бизнес, я совмещала и госработу, и здесь строила бизнес, то есть для всех. Неважно, кто ты там, мужчина, женщина, ты, ну, можешь построить бизнес в нашей компании. Плюс, свобода. Я очень хотела свободы. Я не хотела приходить в 6 утра на работу. Я не хотела в 6 вечера уходить с нее. Я хотела свободы. Я хотела встать в 11, открыть компьютер там и заниматься чем-то тем, как, ну, тем, что мне нравится. Ну, действительно, оно как бы получается, что сразу в первый год ты супер свободу не получишь. Но сейчас у тебя уже по прошествии вот этих лет у тебя уже идет, ну, наслаждение этим бизнесом. Потому что ты знаешь, что если тебе завтра нужно с ребенком побыть целый день, ребенок хочет, мама, ну давай завтра целый день с тобой проведем. Хорошо, не вопрос. Мы с тобой завтра и в кафешку сходим, мы куда-то съездим, мы там пойдем шопинг какой-то устроим. Это возможно. Разве я могу на какой-то госработе сказать там начальнику: здравствуйте, у меня сегодня кафе по плану с ребенком, поэтому я на работу не пойду. То есть сам себе начальник. Хочешь, сегодня ты загрузил себя работой, хочешь, ты просто отдыхаешь сегодня. Конечно, работой, уже когда уже вырастаешь, работой больше и больше себя загружаешь, потому что тебе хочется все дальше и дальше, но тем не менее ты всегда можешь устраивать себе выходные именно в тот день, когда тебе нужно, и именно ты можешь устроить себе отпуск в тот период времени, когда тебе не только летом там или зимой тебе выдадут этот отпуск по графику, а ты вот, я вот 3 раза в отпуск уже ходила в этом году, 3 раза летала на море, и мне вот Наталья мне не сказала: послушайте, а что это такое? Почему это у вас нет на работе? Что это за ерунда такая? Не поняла. Я только по факту: Наталья, я улетаю там на столько-то. Все. А последний раз, даже помню, в Египет мы как-то быстро собрались, улетели, а Наталья такая говорит: я не поняла, как это что за ерунда? Только приехала из Турции. Вчера общались, ничего не говорила, а сегодня она фотки в Инстаграм выкладывает из Египта. Я просто обалдела, думаю, ничего себе дает Светочка. Да, вот, поэтому, что я летать-то могу? У нас еще и неограниченные доходы. То есть вот лестничка успеха, я там уже пометила себе следующее звание, ну и галочкой поставила, что на ближайшее время мне хочется. Вот, и доходы тут, ну, как бы, иди дальше, зарабатывай, развивай себя, развивай свою структуру, то есть не ограничено. Если в прошлом году я получала там 1 доход, то в этом году я уже там ну, во сколько раз? Ну, не знаю, во сколько раз посчитать, но помню, что премий много у меня за этот год было. То есть в этом году я свой доход так существенно увеличила. Вот, поэтому в следующем году я опять же буду увеличивать свой доход, опять же буду расти дальше. Поэтому,
ну, настолько классно. Тут вообще не хочется останавливаться, потому что это перспектива постоянно увеличивать свой доход. Постоянно вот так вот сидишь и думаешь, ай, устала я, поеду-ка я в Египет отдохну. И все. И ты это можешь сделать, можешь. Если 5 лет назад я не могла этого сделать, то сейчас я уже вполне могу это сделать. Возможность работать с семьей. Ну, как бы, все рядом. То есть, если раньше ребенок говорил, мама, ты уходишь там рано, приходишь поздно, мне некогда с тобой поговорить, то вчера, допустим, ребенок прибежал ко мне, мама, все, повернись, мне с тобой нужно поговорить. Ну, я сижу, в ноутбуке работаю, она, ну все, я пришла, мне нужно поговорить. Все, от работы оторвался, пошел, сел с ребенком на диван, и все, Лесечка, ну рассказывай, что там у тебя. То есть ты рядом с семьей, ты рядом с детьми, тебе не нужно отпрашиваться с работы, чтобы побыть, опять же, с ребенком. И это каждый день дома. Это вообще настолько приятно, что когда ребенок приходит со школы, ты можешь ему там кушать подогреть, ты можешь спросить, как у него дела. Если, когда я работала на работе, я приходила вечером, быстрее покушать сделать ребенку только, засунуть в холодильник, чтобы было на завтра, и уже пух, и бежать быстрее спать, ложиться и детей укладывать. Времени даже не было поговорить. А сейчас мы все там на будущее уже планы распланировать, и все знаешь, как у ребенка что происходит. То есть, ну, как бы близко, совсем близко к своим родным и близким. Так же самое и к старшей дочке. Ты приедешь к нам? Я говорю, конечно, приеду. Выбрали какое-то время, собралась, поехала к ребенку. Опять же, где-то пришлось бы отпрашиваться. Тут ребенку нужно, оп, я уже поехала. Дальше, это международный у нас бизнес, да, вот как я говорила, показывала бумаженцию, которую я держу при себе. Это наш маркетинг-план, выплаты наши, следующее звание, вот. И, конечно же, я вот планирую тоже вот какой-то международный бизнес у себя замутить. У меня как бы мало еще людей, там, допустим, с России, из других стран, но у меня вот, ну, как бы уже эти, так это, как это, клешни такие, как у рака. Везде хочу быть. Хочу, чтобы у меня, допустим, тоже, как и, ну, как бы у такого хорошего сетевика, такого крупного, был такой международный бизнес. То есть мы можем работать с разными странами. Россия, Казахстан, там, Украина, неважно, откуда люди, мы можем всех приглашать к нам в бизнес. И сейчас такая у нас, такие интернет-технологии, что как бы вот, казалось бы, до чего дошел прогресс. Да, мы с вами можем вот дома просто посидеть, поговорить. Так же самое из других стран мы можем общаться с людьми спокойно, ну, как бы, это вообще, ну, просто супер, и рассказывать про наш бизнес, подписывать к себе в команду, и также помогать людям тоже развиваться в нашем бизнесе, достигать успехов людям с других стран. Что еще у нас? У нас еще какие плюсы? Путешествия. Вот же, вспомнила, путешествие. Скоро мы через 1,5 недельки уже на Бали. Первое мое путешествие, это, конечно, круто. Я вспомнила, как в прошлом году мне не удалось попасть в Доминикану, но я очень хотела. Но я, конечно же, не сдалась. Я понимала, что уже если в прошлом году не попала, то в этом обязательно буду там. Вот, поэтому путешествие можно и самим путешествовать, зарабатывать денежку, потому что денег можно зарабатывать много, и путешествовать можно, конечно же, бесплатно еще и от компании. Это вообще офигенный плюс, я считаю, это, ну, просто круто. Нигде такого нету на какой-то другой работе, чтобы тебе просто начальник сказал, ну, Свет, 1,5 недели едь на Бали бесплатно. Да, а еще и на Баре вы уже выполнили условия с новым званием, поэтому да, это очень круто. Света, минусы. Минусы, вот хотя бы один минусик. Минусы, знаете, какие минусы? Сейчас скажу. Сейчас я эти минусы вспомню. Какие же у нас минусы могли быть? Знаете, какой у меня минус? Мне не хватает времени. Мне надо 48 часов в сутки, чтобы успеть. Да, вот, ну, как бы, ну, вот не хватает. Хочется быстрее, хочется как-то вот больше людям времени уделить, хочется рассказать много, потому что иногда прет в тебя уже информация. Если раньше ты как бы
стеснялся что-то рассказывать, потому что не понимал, не было каких-то результатов, ты не знал, что людям рассказать, то сейчас тебя прет, и ты хочешь, ну, больше с тем пообщаться, с этим человеком пообщаться, с командой больше провести как бы времени. И вот у меня, допустим, его не хватает. Ну, еще немножко ленивая я вот в нашем бизнесе. Вот еще такое, что получается минус того, что тут нету начальников, и нужно постоянно себя мотивировать. Вот, мотивация у меня как бы есть внутри, но лень иногда перекрывает эту мотивацию. Я уже теперь знаю, что если я начинаю лениться, значит, мне нужно открыть какую-то книжечку, мою мотивирующую. Вот, книжка эта я уже рассказывала как-то, наверное, раз 5. «Подсознание может все» Джон Кеха. Вот, как вы мне ее тогда дали почитать, вот с тех пор она у меня большой мотиватор. 5 лет я ее не читаю, да? Да, потому что, нет, ну, книг, конечно, много прочитала, но она вот как-то вот всегда меня мотивирует, потому что там вот собрано именно все то, что мне нужно. Я ее почитала, даже пару листиков почитала, и мне уже хватает, чтобы немножко собраться, встряхнуться и уже дальше идти. Потому что, ну, еще вот такое, что бывает такое, что обнуление какое-то происходит. Допустим, поработал с каким-то лидером, подрастил его, там, помог, и потом такое какое-то опустошение внутри, и ты не знаешь уже, что дальше делать. Вот, поэтому книги такие тоже помогают. Ну, минусы еще какие. Знаете, вот, допустим, про минусы думала. Когда разговариваешь с людьми на первых этапах, когда люди к тебе приходят в команду, даже когда они сами приходят к тебе, непонимание, огромное непонимание этого бизнеса, потому что, ну, как бы ты понимаешь, что здесь можно зарабатывать, ты понимаешь, что этот бизнес людям приносит счастье, но когда ты разговариваешь с людьми, человеку невозможно, ну, вложить сразу в голову, что да, действительно, здесь круто. Они вроде видят тебя, они вроде видят, ну, как ты зарабатываешь, там, видят, что ты выставляешь, и чеки там, и какие-то мероприятия интересные, где мы собираемся. Но человек не понимает этого бизнеса, и очень вот, ну, иногда жаль, что человек приходит, так не поняв его, вот наш бизнес, он берет и уходит отсюда. И вот такая вот внутри так вот жалко просто, что вот человек не понял этот бизнес и просто ушел, потому что ты понимаешь, что когда, знаете, вот есть такая как бы, если ты поймешь этот бизнес, ты окажешься в раю на земле. Оно действительно так. Вот, и ты понимаешь, что ты каждого человека, когда человек начинает выстраивать бизнес, ты его делаешь счастливее, помогая ему понять его. Вот, поэтому вот тоже такой минус, что люди не могут сразу это вот все вложить в голову и понять. Ну и все, как бы я, в принципе, минусов не вижу. Минус только, что нужно себя вот как солдата в армию призвать, сосредоточиться и работать здесь. Вот не все это могут, и ну, как бы это сложно людям сделать, потому что, когда работаешь на работе, ты привык, что тобой командуют, что кто-то тобой должен командовать. Ну, что-то тебе, какие-то задания давать. В принципе, наставники для того и нужны, но кем-то, вот не то, что кем-то командую, а кому-то вот объясняю, говорю, делать то-то, то-то, кто-то слушается, да, а кто-то говорит, мне вот это не нравится, я это делать не буду. И все. И тут как бы уже никого не заставишь и не продвинешь никого вперед. У меня, наверное, ну, по-другому немножечко я смотрю на ситуацию. Минус один, всего лишь один минус в сетевом бизнесе. Самый простой и самый логичный. Это нужно работать. Все. Больше никакого минуса нет. Потому что вот даже буквально на днях обращаются люди в личку, и вот настолько интересные просто люди, вот обязательно хочу про это затронуть, рассказать, то, что они говорят, пишут тебе, я приду вам в команду, то есть она мне еще ставит условия, я приду к вам в команду, если вы мне сразу построите структуру и дадите мне гарантии, что я добьюсь там очень быстро хороших результатов, но при этом у меня очень мало свободного времени.
Вот если вы удовлетворите все мои вот эти потребности, то есть я буду работать часа полтора в день максимум, вот, и у нее маленький ребенок, она не может там телефонные звонки делать, то есть я не знаю даже, каким образом она хочет работать, но самое главное, чтобы где-нибудь за каталога 3-4 она сразу стала директором. Вот если вы мне это дадите, тогда я к вам приду в команду. Ну, я ей сказала, говорю, тоже пожелала удачи, вот, потому что бизнес, ну, собственно говоря-то, да, это бизнес, да, с таким отношением к бизнесу нам проще было бы маму, папу, брата, свата оформить и всех их сделать директорами за 2-3 каталога, да, если бы это было вообще реально и возможно. А если ты хочешь действительно работать, ну, пожалуйста, тогда работай. А если не хочешь работать, тогда этот бизнес не для тебя. Поэтому, да, единственный минус, который здесь есть, что здесь нужно работать. А вот те халявщики, которые ищут непонятно чего, а потом еще в конце коронная фраза была: ну, раз вы мне это не можете предложить, я поищу кого-нибудь другого. Удачи тебе! Удачи, ищи! Может быть, найдешь, но я таких людей не знаю. Вот, ну, это да, бывает такое, поэтому нужно, конечно, понимать, куда ты идешь и что тебе при этом нужно будет делать. Свет, очень важно, как семья отнеслась, дети ваши. Я знаю, что было непонимание со стороны детей первоначально. Как это было тогда и как это у нас происходит сейчас? Было непонимание. Вообще, вкупе, вот, возвращаясь к вашему вопросу предыдущему, в принципе, я сказала то же самое, да, потому что людям лень, потому что они не понимают, что это бизнес, поэтому и получается, что они не хотят работать. Да, но оно, в принципе, вот все к этому вопросу, все и подходит. Вот этот один минус, он как раз и есть, потому что все вертится вот лень, не хочу работать, думаю, если есть наставник, значит, он мне должен помочь построить и все сделать. Да, оно так и есть, как бы уже просто, ну, особо не озвучиваешь, потому что, как бы, у меня, в принципе, вот если разобраться, у меня получается, что дочка старшая, вот, она уже 3-й раз у меня сейчас будет строить бизнес. То есть уже 3-й раз подошла к этому. И 2 раза она видела мои достижения, она видела мои результаты. И как бы она говорит: все, мам, хочу. И вот то же самое, как вы говорите, что родню подписать и сделать их директорами. Так вот, у меня есть родная дочь. Да, ей 22 года сейчас. Раньше там, ну, как бы было чуть поменьше, да, но она пыталась что-то начать. Но я-то понимаю, что директор должен вырасти сам. Я не могу его искусственно вырастить, какую-то структуру ему... Хорошо, я могу подписать дочь, да, сделать ей искусственную какую-то структуру, просто подписывать все время под нее людей, и у меня дочь будет директором. А смысл с этого? Я не понимаю смысла, даже когда это дочь. Она должна вникнуть в этот бизнес, она должна понять его, во-первых. Во-вторых, она должна сама потрудиться, чтобы что-то сделать, потому что все искусственное и дающееся на халяву, оно никогда не ценится. Оно не будет цениться вообще ни чужим человеком, ни даже, ну, как бы своим человеком. И поэтому вот ребенок у меня в 3-й раз, он у меня сейчас в курсе молодого бойца. Мы в 3-й раз начинаем бизнес, и теперь уже гораздо серьезнее. Я ее добавила в курс молодого бойца. И вот мы вместе с моими консультантами, с моими лидерами, вместе с ребенком начали стартовать. Вот, и она говорит: мама, на этот раз я точно буду вот как ты. Я буду всего добиваться, я буду это все понимать. Ты мне будешь помогать, только вот будешь рассказывать, что мне делать. И все. И я ребенку, я не строила структуру. Я понимаю, что она должна дойти до этого и сама ее построить. Ну, понятное дело, что я могу помочь, но большую часть сил она, конечно, должна вложить сама, чтобы пойти уже дальше, не только до директора дойти. И потом, чтобы я опять ее там поддерживала структуру, всех этих соединяла, там слепляла ее, чтобы она не развалилась. Ну, это уже не структура получится, а непонятно что. Директора вырастают действительно крепкие, сильные директора, люди, которые умеют уже работать, которые понимают, что вообще здесь делать. Они искусственно это, ну, совсем не пойдет. А изначально, да, изначально, когда я пришла в этот бизнес, я помню, ребенок мне маленький мой, моя младшая дочка кричала: ненавижу твой Фаберлик, ты все время где-то лазишь, где-то ездишь, что работаешь, тебя никогда нету дома, мне не с кем поиграть, мне не с кем поговорить. И да, вот первый год, конечно, был тяжелый очень, потому что
Я лично вот в бизнесе нашем не сомневалась. Как вот вы говорите, что некоторые приходят, сомневаются. Я почему-то поверила в него сразу. Я поверила в вас, я поверила в бизнес. И я знала, что если я за год не дойду, то я по-любому все равно доберусь до этого, до того, что мне нужно. И у меня не было сомнений, и я вообще не хотела отсюда уходить. Я понимала, что у меня будет дома там кардибалеты эти постоянные, что меня нету дома и все такое. Но я понимала, что нужно и время, и силы вложить, чтобы что-то построить. Вот. И не было у меня такого, что я хочу уйти. Никогда не будет такого. Свет, помните, сейчас у нас, когда была на форуме, вот форум у нас в воскресенье был, да, и я речь со сцены говорила, и там вот я озвучила фразу, которая вот очень сильно меня зацепила, Уинстона Черчилля. Помните? «Я никогда не сдамся, никогда, никогда, никогда», потому что тот человек, который единожды предал свое желание или свою мечту, возможно, больше никогда не сможет желать. Вот, если у вас какой-то подобный гимн, девиз в душе, который вас бесконечно вот толкает вперед, вот не дает лениться и стоять на месте. Есть, и почему-то он давно у меня укоренился в голове. Ну вот, когда я еще пришла, я эту фразу где-то в интернете нашла. И у меня она вот до сих пор. У меня вот такой вот: никогда не останавливайся, пока не будешь собой гордиться. Вот, ну как бы, вот никогда не останавливайся. И я, может быть, да, до какого-то звания дошла, немножко там погордилась, там посидела, но я понимаю, а куда останавливаться, а дальше кто будет гордиться? Я понимаю, что результата добившись, да, это эйфория, так вот классно тебе, здорово, но ты добилась его уже, ты прошла эту, вот, ну, эту черту, ты перешагнула, и тебе не хватает чего-то следующего. Мне, допустим, постоянно не хватает каких-то дальнейших результатов. Мне хочется дальше развиваться, мне хочется дальше действовать. Поэтому у меня всегда так. Вот не сдавайся, пока не будешь собой гордиться. Вот раньше для меня эта фраза, ну, очень много значила. Сейчас я ее почему-то тоже вспоминаю, и я понимаю, хоть уже и есть результаты на данный момент, но мне хочется всегда большего. Вот, ну, внутри всегда хочется большего, большего и большего. Хочется дальше, дальше достигать это все. И вот за 5 лет у меня произошло намного большее развитие, чем до 5 лет прихода в компанию. Я вот, ну, многих вещей я не знала и не понимала, которые вот сейчас полностью уже осознаю, понимаю, и уже прошли через мою голову, и, ну, вот, очень интересно здесь работать у нас, потому что каждый день ты узнаешь какую-то новую информацию, каждый день ты развиваешься, каждый день ты что-то вот делаешь, каждый день постигаешь какие-то новые там сети, что-то там новое узнаешь. Вот это здорово, вот этот вот драйв, и хочется всегда двигаться вперед. Поэтому вот я всегда как вы, только вперед, и ни шагу назад. Свет, у нас 6 минут осталось, как-то так очень быстро время летит. Еще пару буквально вопросов. Как вы сами считаете, уровень вашего сознания, уровень вашей жизни, он сильно изменился ли за эти годы? Очень. Очень изменилось. У меня вот жизнь просто перевернулась на 360 градусов. Ну, то, что было раньше, и то, что есть сейчас, просто не сравнить. Потому что, ну, как я говорила, вот развитие полностью произошло, полностью перевернуло мое сознание именно того, что было вот у меня внутри раньше. Если раньше я была какая-то замкнутая, я боялась всего, я там боялась поговорить с кем-то, что-то рассказать. Да я даже про себя боялась что-то рассказать, там какие-то мелочи даже. Вот, то сейчас мне вообще ничего не страшно. Я еще к людям пристаю сама. Я помню, Света, ваш соцопрос, когда вы проводите соцопрос, вот я расскажу, да, Света с каталогами ходит, она дает человеку каталог, если человек говорит, ну, отказывается от данных, отдать, Света забирает каталог и идет к другому человеку. Это, наверное, просто максимум смелости. Правильно. Так и что раздавать, если она ничего не хочет? Смысл ей каталог давать? Ну, так это так и надо. Да, тут вот именно вот смелость, она приходит именно с опытом в компании, приходит такая вот смелость, решительность в себе, и ты уже понимаешь, что у тебя уже такие вот силы, крылья какие-то за спиной вырастают,
и ты понимаешь, что ты можешь больше, еще больше развиваться. И вот этот вот драйв внутри, это, ну, вообще, это непередаваемо просто, потому что уже действительно компания и я стали вот одним целым, да, как образ жизни. Вот как я недавно проводила обучение на офисе, я сказала, вот курс молодого бойца начинают девчонки, но уезжаю на Бали, говорю, там буквально, может быть, что-то у нас пропадет связь, может, не будет пару дней связи, но мы обязательно постараемся ее наладить. Они мне говорят, Светлана, так отдыхайте уже на своем Бали, что вы там будете? Я говорю, а мне, говорю, не в напряг, говорю, вам там что-то написать, говорю, все нормально, говорю, мне нравится это, говорю, потому что, говорю, когда я делюсь своим уже опытом наработанным, это мне не в напряг им поделиться, потому что, наоборот, интересно, и передать его вам, чтобы вы тоже развивались, чтобы вы дальше росли, и чтобы вы были счастливыми людьми в этой компании. Потому что еще вот одно, ну, когда топчутся на одном месте, вот мне жаль этих людей, потому что, получается, и время, и деньги теряют. А за это время можно было бы прорваться вперед, зарабатывать деньги, расти в компании и быть намного счастливее. Да. Свет, 3 минуты. Как обычно, по традиции, вот обещание самой себе. Что ожидаете от будущего? Какие ставите цели? Какие цели? Мы партнер. Партнер как минимум. Вообще цель на следующий год у меня была по плану бриллиантовый директор в этом году. Но так как у меня есть, конечно же, лень, как у всех людей, и я ее иногда выгнать просто не могу, вот я притормозила, и все-таки бриллиантового директора в этом году я не открыла. Но лидеры у меня, конечно же, есть на бриллиантового директора, я их ращу. И в ближайшее время, конечно же, хочу квалификацию уже бриллиантового директора открыть. На следующий год у меня по плану и бриллиантовый, и элитный. Не знаю, как это у меня совместится, еще не сложила в голове. Вот, но оно уже уложилось в 2 полушариях, с одного полушария бриллиантовый, с другого элитный. Вот, и я уже сижу, думаю, как это сделать мне. И, конечно же, думаю, уже притягиваю хороших людей, хороших лидеров к себе в команду. Думаю, все, надо расти срочно. Вот, и, ну, конечно же, хочу международный бизнес построить. Это в будущем, в любом случае, хочу, чтобы мой бизнес был международный, чтобы у меня были большие структуры. Хочу людей сделать счастливыми, потому что меня этот бизнес сделал счастливым. И я хочу, чтобы те люди, которые пришли ко мне в команду, тоже были счастливыми, независимыми, гордыми за самих себя. Да, Свет, и последнее пожелание. Пожелание всем тем, кто вас смотрит, потом будут вас слушать на YouTube. Вот, просто вот от души такое сердечное пожелание. Ну, конечно же, связанное с нашим бизнесом. Ну, знаете, хочу сказать, вот не ждите идеальных условий. Вот прямо сегодня начинайте действовать. Потому что идеальных условий понедельника не будет никогда. То есть понедельник будет всегда, но вы никогда не начнете с понедельника. Вот как я говорила, как моя подруга, она говорит, я жалела, что не стартанула тогда с тобой. Поэтому не жалейте, что не стартанули сегодня. Начинайте действовать именно сегодня, совершайте ошибки, спотыкайтесь, неважно, что вы будете делать, вы наработаете опыт, вы построите успешный бизнес у нас в компании, и у вас все получится. Но только начинайте свои действия именно сегодня. Ну и, конечно же, хочу пожелать огромных успехов в нашем бизнесе. Я приглашаю всех в наш прекрасный бизнес, потому что, как я сказала, он делает людей счастливыми. И действуйте, друзья. Просто берите и действуйте. Не думайте, откиньте все предрассудки и действуйте на... Путь к счастью начнется сегодня уже. Да, замечательные слова. Спасибо, Света, огромное. Вот время пролетает просто незаметно, да? Пару секунд осталось. Вот, поэтому еще раз огромное спасибо. Вы большая-большая молодец. Отлично показываете рост. Вот за все это время. И очень классные, смелые, дерзкие. Тоже помните, нужно ставить правильно смелые, дерзкие цели, чтобы доказывать самой себе, что нет ничего невозможного. Именно такие цели вы ставите, поэтому все у вас будет
прекрасно. Все у вас сбудется, и все у вас получится. Все, друзья, значит, запись эфира мы с вами получим на YouTube-канале и везде, где только можно. Вот, еще раз благодарим Светлану. Будем со Светой вам вещать с Бали. Вот, там мы тоже будем вместе со Светой, будем хорошо вам так показывать, как мы отдыхаем и рассказываем. Поэтому тоже следите, не пропускайте. Еще раз благодарю Свету. 20 секунд осталось. Всем хорошего дня и прекрасного, ребят, вам настроения.